Екатерина Александровна. Благодарю. И уважаемые гости. <связываю> <связываю> Наша стратегия развития банка является, мы должны определить выявить наших потенциальных клиентов, а именно сегмент, сегмент доход и их возрастную категорию. Затем выявим, их, мы определим потенциальные банковские продукты, на которые они предъявляют спрос в большей степени после мы должны определить, как и где, и каким образом мы должны зарекламировать <coughs> наши банковские продукты, чтобы они пользовались именно нашими банковскими услугами. И так эффективно было. Дальше. А, собственно, мы решили, что наш банк должен сконцентрироваться на сегменте клиентов с высоким уровнем дохода, от upper viewing до upper mass, Значит, на графике вы можете посмотреть э, потенциал входа, э, который может получить банк от разных сегментов. Естественно, вы можете увидеть, что наибольшая доля является именно вот, а, фьюминг, э, маркет. И также, возможно, Армасс тоже не стоит упускать э, внимание. Э, на этом рынке у нас уже есть интернет преимущества. Э, наша доля именно вот здесь, рынок, э, на именно этих рынках рабочих третьей то есть в Польше вообще э, рассчитали банка. Вот. И, естественно, мы считаем, что конфигурация на достаточно узком рынке может нам помочь лично помочь, э, очень личной... быстро. Значит, слайд. А, значит, какие а, можно положить на банковские продукты? Это, в первую очередь, это ипотека, потому что а, вот именно этот сегмент, он сильно востребован среди вот, нашего сходоходных клиентов. Uh, далее, uh, у этого рынка есть огромный объем, так, как, в России, как и в, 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 столице, так и в регионах России. Uh, и, uh, соответственно, второе трассу усилий должна быть на карточном рынке, где uh, мы можем предложить какие-то гибкие услуги, выбраться uh, среди ценных банков и uh, предложить более удобное обслуживание, как дистанционное обслуживание через интернет, телефон и может какие-то продукты предлагать с кредитными картами, такие а, как там сочетание с другими продуктами в целом. Дальше. А, то, что Золото, золо, например, которое Саша сказала, или а, индексные какие-то возможности для наших клиентов сыграть на там курсов акций или облигаций. А, вот, и, естественно, увеличить какие-то инвестиционные доходы за счет теперь. Thank you. Уважаемые коллеги, три минуты. Go Credit Bank показывает его хороший кризис-менеджмент, которым мы также можем использовать своих целей. Кэт-банк показывает высокую рентабельность активов. делать ставку вот, нужны ли в большом количестве отделения вот, да, Валерий, да. Выгодный а, выгодный? Это, потому что мы, э, нам нужно концентрироваться на именно достаточно узком сегменте и предлагать высокое качество услуг то есть и гибкость и э, Нет, я Есть пример. ну Я хотел бы сказать, что это так с турецким, с Турецким банком, но однако что на данный момент выводов ну, ну, относительно этой сделки это точно нельзя сказать. Но м -м, то, как мы с каким образом акции с Гейбанка, говорит о том, что участники живого рынка подведут то, бить, это, что у Гейбанка в 22 много банков было уже и, и они были обращены такими частными банками. А, например, это, по-моему, Юнистрин банк, который был куплен за как, э, тем, что он не смог расплатиться долгами. И на данный момент, э, я точно могу сказать, не помню, как банк это платил банк, но то, как мы видим, что этот банк существует и продолжает свою дальнейшую деятельность, о том, что Возможно, все проблемы будут учительны. Я почему задаю за этот вопрос, потому что ну, часто случаются такие истории, да, где, что э, приобретая банк, приобретаются также, как это называется, банковские банковские технологии и э, скелетных шкаф как это Вот Это имеется в виду плохие э, кредиты, э, плохие портфели и так далее. Вот, э, таких примеров тоже немало.